Друзья, обратите внимание на высоту конька гаража. Она относительно основной части дома вообще не гармонична и не пропорциональна, она слишком большая. Плюс ко всему, она еще и абсолютно бесполезна. То есть сейчас я вам покажу, как будет внутри. Там огромный объем, который никак не используется. Никогда так не делайте, это выброс денег заказчика. Вот такой вот большой объем для такого помещения, для функции такого помещения, то есть для гаража, он просто неприемлем и бесполезен.